Добрый день, девочки мои любимые. Итак, сегодня расклад очень необычный. Все начинается со Змея Горыныча, трехголового Змея Горыныча. Мгм. Что это за Змей Горыныч? Посмотрим. Этот Змей Горыныч боится рисковать. Боится рисковать он. Этим он вас очень расстроил. И вы пролили слезы, эти слезы попали в какое-то блюдо. Какое-то блюдо. Мгм. Блюдо. Блюдо, которое попробовал один человек. Это мужчина. Это мужчина. Попробовав это блюдо, понял, что он не готов вас отпускать. Мгм. Вот так вот слезы как-то попали в это блюдо, странно. Ладно. Так, откроется. Вы знаете, он был в такой маске, и эта маска треснула у него. И дало ему понятие о том, что он попробовал слезы девушки, которая живет по высшим правилам, высшему этикету отношений. Как он быстро все понял. И он стал думать, надеяться и мечтать, чтобы вы стали именно его любимой. Далее, так, убираем эти карты, чтобы не мешали немножко. Сейчас, ветер перемен. Что на пороге? Ого. На пороге. У вас будет женская зависть вашему успеху. Но те, кто вам сейчас завидует, их зависть обернется ничем не обернется. Для вас ничем, для них каким-то уроком. Так. Потому что вас не касается это. У вас такие выставлены границы. Вы умиротворяете и не напрягаете. Но если вас разозлить, конечно, если вас разозлить, то есть как чем разозлить? Кто-то может вторгнуться в ваше пространство с непрошенными советами или с какими-то даже, может быть, упреками, а может быть даже какими-то, как это сказать, даже проклятиями, даже проклятиями. Потому что вы тогда транслируете в мир еще более преображение и предвкушение. То есть вас такие ситуации делают еще сильнее, могущественней. И так, сейчас даже преображают и вас, преображают, можно сказать, даже превращают. Вы от такого улетаете. Вы легкая на какие-то такие, как это сказать, такие воздействия, что ли, на вас. Но они есть на вас. Вы для них непредсказуемые и всегда можете упорхнуть в любой момент. То есть из любой ситуации, можно так сказать, вы выходите легкой и непоколебимой девушкой. Так, хорошо. Поэтому, получается, что вот эта сила ваша, да, она привлекает таких завистниц, которым тоже нужно пройти свои уроки в жизни. Вы как, не знаю, как пример, наверное, пример для таких, наверное, особ, скажем так, являетесь. Можно как пролетающий гуру, так что ли. Так, следующее. Это вот на пороге будет у вас.
Далее, у вас будет вот этот, по-моему, какой-то конфликт, который вы преодолеете с легкостью, и начинается такая энергия, значит, вы входите, у вас успех, вы в центре внимания и событий интересных, и в личном общении. То есть о вас говорят, о вас, что каких-то у вас есть личные отношения. Сейчас очень много о вас говорят и думают люди, потому что вы как-то на виду, что ли, на виду каких-то определенных людей, которых вам нужно видеть в таких энергиях успеха, в центре внимания, событий интересных общений и личном. То есть в личном что у вас на пороге? В личном вы девушка открытая, то есть вы впустите в свою жизнь только человека, с которым вы приобретаете определенное родство душ, родство, как вот родной человек. Вот такому человеку вы откроетесь на пороге. То есть вы откроетесь, такой человек, значит, будет в вашей жизни. Откроет этот человек, как-то вот будет в этих отношениях страсти, мордости, страсти прямо вот бушуют страсти. И вы как вот такая особенная женщина для него. Если вы ищете такое родство, то он находит в этом общении с вами особенную женщину, которая все дотронулась до его сердца. Он почувствовал, что он вообще был мертв до того, как вы дотронулись до его сердца. Но страсть, она, это страстные отношения, имею в виду, то есть двигатель, да, этот двигатель двигается дальше, то есть он будет двигаться дальше. Посмотрим, что же будет дальше. Так, что это за мужчина? Давайте мы характеристику его посмотрим. Так, очень скрытый мужчина, очень осторожный. Ой, так, для многих людей он скрыт и скрывает очень многое. Этот человек не открывается всем людям, и, ну, как я имею в виду, у него много, как он умеет держать тайны и свои, и чужие, даже так можно сказать. Он ваш тайный поклонник. Он пока что, ну, как бы, не, если вы сейчас, то он считает все равно еще тайным себя поклонником. Если у вас это будущее отношение, он тоже будет с этой роли начинать поклонника. Вот. Почему? Потому что этот человек на самом деле имеет такт и скромность. В нем есть благородные качества такие, такта и скромности. То есть он думает, нужно следовать все пошагово. То есть он не спешит. В чем имеет прогресс? Человек прогрессивный. А в чем прогресс его в данный момент? Давайте посмотрим. Он преодолевает страхи. Особенно страх к женщине. Страх к женщине. Наверное же это вы, женщина, мы же про вас смотрим. Так, он преодолевает этот прогресс, преодолеть страх к вам, как к женщине, потому что он видит очень мощную энергию, что ему надо включать фонарик, чтобы вообще вас разглядеть, потому что настолько мощная энергия, вот как если на солнце смотреть очень долго, да, или на костер близко, то есть чтобы не разглядеть и не обжечься. Такие энергии у вас сильные, мощные. Он по сравнению с вашей энергией, вы как огненная, у него как электричество, а вы огонь. Ну, то есть вот такие энергии у вас. Вы знаете, я вам скажу, что тут все идет к тому, что вы оба сделаете правильный выбор, но выбор за вами. Он для вас такой медведь, понимаете, чтобы довериться медведю, а вы думаете, чтобы довериться медведю, это же тоже, знаете, непросто как-то вот. Но он подойдет как-то так, видите, мягко к вам. Так, ну, как будет
эти две энергии соединятся, вот эти ваши две энергии соединятся в такой, в принципе, в миленький союз такой. Медведь и фея, да? Ну, вот, такой миленький союз. Далее, он будет уверен, что он лучший мужчина для вас. А почему он так уверен? Давайте посмотрим, еще одну вытащу карту. Потому что он видит вас девушку с короной, то есть достойную девушку, которая ждет вот не в том месте, как вы, что ли, на остановке. Ну, вы даже на остановке королева, понимаете? Он видит, поэтому он вообще просто удивился, что он увидел королеву на остановке. Вот просто вот в таких простых каких-то условиях оно держите свое достоинство. И поэтому он хочет показать, что я лучший для тебя, я тебе, как же ты в таком месте. Ну вот что-то он будет переживать стал за вас. Или будет переживать, даже на пороге. Вот. Тут какая-то даже сработала у него жадность, что ли, по отношению к вам. Он вообще себя как-то не знает, как вам подойти. То есть будет там искать подход. Вы будете как-то такая, скажем так, с таким характером, что ускользающим. То есть вы рассматриваете, но очень внимательно. Очень много какие-то будут сплетен, какие-то будут лица, которые будут вмешиваться. Они хотят вас разлучить, сразу говорю. Вообще туда не обращаем внимания. Они почему-то так настроены. Потому что они не хотят, эти люди, терять с вами связь. Они понимают, что если вы будете вместе, да, они потеряют с вами определенную связь. Видно, вы очень интересный человек. Что он, что вы, его люди будут бояться его потерять. Общение, да, меньше будет. И также с вашей стороны. Поэтому они будут вмешиваться. Они не хотят вашего союза. Они будут терять тогда вас как личность. Общение с вами. Ну, а вам-то что? Судьба есть судьба. Спутник, он по жизни окажется ваш. Так, спутник по жизни. Так, ну, тут хорошая. Пошла карта, конечно, куда же без вот этих людей, которые боятся потерять, да, нас. Так, хорошо. Далее. Что будет далее на пороге? Так, ну что такая-то? Ага, такие. Здесь, значит, далее. Ну, в нужном месте, в нужное время появится какой-то мужчина. Так, какой, посмотрим. Ой, он какой-то с очень... Он такой у него... Прямо ему, как, знаете, он, наверное, придет под каким-то нетрезвым состоянием. Вот такое прослеживается в карте, потому что будет гневаться в каком-то нетрезвом состоянии. Вовремя, главное. Так что не бойтесь. Это так должно быть, все вовремя, в нужном месте, в нужное время. Он там окажется, и вы там окажетесь. Это будет на природе, это будет какой-то, ну, точно будет солнце, природа. Ой, извиняюсь. Вот, и этот мужчина будет долго за вами наблюдать. И очень сосредоточенно, долго будет за вами наблюдать сначала. Вот. Это человек бывший. Этот бывший что-то негодует. А почему он негодует? Посмотрим. Ну, потому что его манипуляции не сработали никакие. Он уже просто разозлится, что да как же ж такое, тут же схем никаких, никак, и что, что он рвется-то, давайте посмотрим. Ну, раз уже такое и бывший, и все, что? А потому что вы безусловная любовь сама. А как в безусловной любви тянется сердце, да, душа тянется. А вот как это, тут надо душу раскрывать.
этому человеку. Как мы все тянемся, да, к красоте, безусловной любви, к чему-то. Вот он тянется, но у него нет ключа к этой безусловной любви. Нет ключа. И из-за этого он злится и так далее. Так вот, для чего он проявится? Вот вам это зачем вообще? Высшие силы говорят, ему нужно пройти это с вами, поэтому потерпите, потерпите, он отойдет. Ему нужно это для его духовного роста в дальнейшей жизни, в дальнейшей жизни. Вы как инструмент высших сил для этого человека. Вы сделаете это задание, вот, потому что испытаете еще бурю эмоций. От этого всего тоже, безусловно, любовь так и действует, с бурей эмоций, как? Так она и действует. Итак, эта карта уходит, потому что тут вы выстоите, все хорошо, вам еще высшие силы помогут эту бурю эмоций трансформировать в новое что-то. Итак, как раз выпала карта у вашего порога. То есть, это вообще прямо сама карта выпала у вашего порога. Сейчас посмотрим тут немножко карты. У вашего порога будет мужчина, который отогреет вам сердце. Это вот судьбой, знаете, предрешено. Ой, он, потому что, вы знаете, он подарит вам самое ценное, то, что он придерживал для себя. Это очень интересно, конечно. Он что-то все хотел себе. Это все он отдаст вам, чтобы отогреть ваше сердце. Как красиво, девочки. Вы знаете, еще почему-то будет присутствовать какая-то собачка. А что это за собачка? Какое она имеет отношение к вам? Эта собачка приведет вас к компромиссу. Вот тут у каждого свое, конечно, что за собачка приведет вас к компромиссу. А это потом вы вспомните. Это, вы знаете, через эту собачку, значит, действуют ваши предки для того, чтобы у вас все получилось. Ваши предки еще высшие силы. А еще и вот ваши предки переживают за вашу как бы пару. И они вот через собачку будут действовать. Представляете? Интересно как. Так, далее. Так, а тут кто-то обратится к мастеру. А кто? Либо сама девушка может являться мастером, либо она обратится к мастеру. Что мастер ей скажет? Скажет про какое-то предложение, прогрессивное предложение. Либо, вы знаете, мастер может быть даже очень верный друг. Вот, знаете, подсказка хорошая. Это может быть какая-то интересная книга, фильм. Это подсказка свыше от женщины. Знайте, что это женщина. Вот. Именно женщина. Либо же книга, которую написала женщина, либо общение, может быть, это ваша подруга очень близкая. Либо мастер женщина, да, и эта девушка дает отпор так, мало кому не покажется. Вот эта характеристика этой девушки. Давайте посмотрим, кто эта девушка для вас. Уточним. Знаете, эта девушка тоже она красиво раскрывается в своих чувствах. Эта девушка искренняя, прежде всего, вы поймете, она искренняя. Искренняя. А еще сейчас посмотрим. Она уже прошла какой-то определенный путь, который вам еще нужно пройти. Поэтому она даст вам очень правильное направление. Начнется все с предложения о вашем прогрессе.
вам нужно хорошо подумать, помедитировать, как вам выстроить свою жизнь в своем прогрессе, в своем, то есть вот чуть ли не план действий, как сейчас действовать, делать самые важные дела, а остальное все приложится, да, то есть вот предложение, дальше, что она еще и говорит, быть в своих женских энергиях, да, то есть вот это тоже будет как бы помогать, ой, сосредоточиться, так. А вы знаете, в каких энергиях это еще девушка? Давайте посмотрим. Она Василиса Премудрая. То есть она вам вот... Выслушайте эту девушку. Она вас, то, что прошла, сама вам откроет вот эту лазейку, ключ даст, да? Внимательно слушайте ее. Вы прямо поймете, это Василиса Премудрая. Вот такой мод. Вы прям почувствуете себя вот русалочкой рядом с ней, что очень мудрая эта девушка. Так, угу. И что же так дальше-то будет? Что она скажет вам? Она скажет вам, что когда вы потеряете что-то, какие-то пути, вот ваши пути как-то вот в разные стороны. Ваши пути в разные стороны, но они к Солнцу. Посмотрите, они оба к Солнцу. Вы идете к Солнцу, но почему-то у вас разные пути. И она вам скажет, что ну а вместе, вам вместе вы страшная сила. Вы по отдельности будете одиноки. Вот вы сейчас встретитесь. Вот вы встретились. Не нужно, ну как бы и держать друг друга не нужно, да, делать, но не отпускайте. Постарайтесь не отпустить, потому что вместе вы страшная сила. Так. Страшная сила. Вы, конечно, девушка такая, она вам скажет, что... Ну, как это, вы не держитесь ни за кого, знаете. Нет, да. Ну, то есть нет вот этого удержания у вас кого-то. Доверяйте высшим силам. Так. Как говорится, Бог дал, Бог взял, да? Потому что вы понимаете, из чего состоит верные отношения, да? То есть, так. Ну как же без соперницы? Ну как же без соперницы, которую он уже все прошлое, это значит мужчина. В общем, что я вам скажу? На пороге. Тут предупреждение будет, послушать эту девушку, но в итоге, как будто все больше держится на вас потом. Тут даже как-то девушка опустила голову и уходит. И вот не уходите. Вот постарайтесь задержаться и даже, знаете, почувствовать силу обоих. Ну, может, наверное, это вас и удержит. Вы будете еще, наверное, какие-то, может, испытания. И не то, что испытания. Вы будете смотреть и наблюдать за этим мужчиной, что как он, отпустил ли он какие-то там, да, прошлые свои, сжег ли он мосты какие-то, что там такое вообще, да. Вы наблюдаете. Он будет общаться с друзьями о вас и говорить о вас, что вы стержень, целеустремленная, страстная девушка. То есть, и в то же время вы выбираете сердцем, у вас высокий стандарт, вы недоступны для легких мужчин. И вот он вас описывает в таких двух категориях, и домашней, и целеустремленной одновременно девушки, у которой тепло, вокруг нее
она не боится холода, да, в шортиках идет. И в то же время, ничего, из чего дома отогреется, знаете, там есть и верные друзья, верные друзья, верные друзья есть. И этот мужчина начнет проявляться к вам. Потому что он вокруг вас центр его счастья. А вы такая, знаете, посадить, все вырастет. Вы сажаете зерна. Какие вы сажаете зерна? Чтобы... давайте еще одно. Зерна. Ага. Неожиданная карта выпала. Так, вы сажаете зерна. Бывает, люди подзависают, знаете, между небом и землей. Вам, наверное, как-то их жалко, что ли. И, ну, как же вот это все, вот это вот, значит, рыба должна быть в воде, да? Вот. Вода должна покрывать рыбу. Вот. Любите порядок вы, вот в чем дело. Даже вот. И еще вот ну, и вот резко что-то. Эта карта выпала. Ну, давайте посмотрим. Потому что вы сами как не раз разочаровывались, знаете, в людях, в обстоятельствах, еще в каких-то поступках. И это разочарование дано вам для того, сейчас, давайте еще вот такую карту, что это, что окрыленные встречи, свидания, это так, это, как это сказать, то есть отношения между людьми, вот эта любовь, да, это важная часть жизни каждого человека. Вот, а тут что это такое? Отклонить. Вы знаете, я не буду, вот просто вот последняя карта, вот после окрыленной встречи, свидания, танцы у вас произойдет, да? Что приведет к свадьбе? К свадьбе. Так, ну к свадьбе. Давайте посмотрим, еще вот вашу карту вытащим. Ага. Он увидит в вас все краски жизни. Знаете, как вот вы же покупаете все краски, да? То все краски вы покупаете. А тут все краски. Что еще надо? И вы знаете, что ваша помощь людям, она, как это сказать? Давайте я прям карту достану, что-то мне она внесет ясность в их отношения к жизни, к миру. То есть у вас получается это делать, у вас есть определенный дар, вы вносите ясность, занимайтесь этим дальше, вносите ясность. Я желаю вам взаимной любви, девочки.